Всем доброе утро. Разгрузился. Дали уже обратный груз. Едем на погрузочку. Город Славянск на Кубани. Погодка шикарненькая. Вчера ночью спать ложился, шел снег небольшой. Но это, наверное, последствия шторма, то, что были. А сегодня уже все, и солнышко, и так, в принципе, тепло. 9 градусов. Тут только посмотрите, какая погодка все-таки, а. Солнышко светит. Ну, за тучками скрывается. В Москву сейчас приедешь, опять снег лежит. Прикольные такие домики у них здесь. Да, я так понимаю, таунхаусы. Они огорожены и вот просто в поле построены. Вокруг зелень из окна. Блин, прикольно вообще. А с этой стороны частный сектор. Река Кубань. Здесь она узкая, а вот если ехать со стороны аэропорта, ну вот со стороны Республики Адыгея, то есть это с Новороссийска, с той стороны, потом Адыгея, Республика, и вот там как раз открывается просто шикарный вид на эту реку. Так. Там как раз и шлюзы у них стоят с той стороны, ну, чтобы корабли проплывали. Перепады по глубине, по-моему, они делают шлюзовые ворота. Вот такая погодка. Плюс 9 за бортом. Солнышко светит. Все отлично. КамАЗик яблочки везет. Через 600 метров круговое движение. 3-й съезд. Прямо дорога пойдет в Славянск сам, а мне на Объездную. С моста какой вид. Река Протока. Ничего себе, она наполнилась. Вода вся такая прям, такого грязная, глинистого цвета. Как стекает, наверное, с полей везде в нее. Нормально. Погодка, конечно, подиспортилась. Так, обратно. Нифига не видно за углом, за этим. Ага. Все залило.
дождь, конечно, заезжать. Братан, да, пускай. О. Да, с 20-очка отсюда будет выезжать. Весело, подъемчик. Ёп, крылья. Пиздец. Я их ёб наоборот, такие погрузки. Опять крыло, бля, правое. Да, весело, бля. Все-таки, да, оторвал я крыло. Получается. Вроде не сильно. Обратно уже поставил погрузку. Вот на этом перелом получается. Купил новую песенку. Не могу забрать, как она работает. Ее купил. О, разобрался. Да, там, мне кажется, не такое. Все, друзья, выехал, загрузился, не снимал ни погрузку, ни ремонт крыла, вообще ничего. Крыло оторвал, настроения вообще никакого не было. Выехал, сделал все крыло, поставил на место, все нормально. Теперь можно двигаться в сторону дома. Все, друзья. Богучарский район скоро уже. Камер нет. До Воронежской области остается 70 километров. Туман начинает стоять. Муляж. 900 метров. Так что в пути разговариваем с парнем с Воронежа, сам на газельке едет. Танька пошел, воронежский пацан. Респектую. Классный парень, уже едем с ним, наверное, километров 250. Общаемся. Вообще здорово. Ничуть не напряжно. Ребята, всем добрый день. Вчера доехал до Воронежа. Практически 100 километров оставалось. Сейчас проснулся недавно. Зашел в кафешку, посмотрел, там аппетит прям пропал сразу. Решил ехать до Липецкой области и там уже покушать. Уже обход Новой Усмани, по платной дороге еду. Буквально до Воронежа остается уже ерунда.
Вообще, конечно, метет. Нормально так. Дорожку он подзастыпит сегодня к вечеру, если он так и будет идти. Надо вырываться отсюда. Заехать покушать и никакого отдыха, сразу в путь и на педальку. Он мало того, что он навстречу идет, еще и ветер такой справа, то есть боковыми завихрениями. Камера. Ограничение 70. 900 метров. Поставили, блин, 2 новые камеры. Бля, снег приедет. Зашел, покушал. Вообще, вышел, тут метель полным ходом идет. Прикольно. В Тульской области, говорят, уже -1, -2 будет. Так что еду аккуратно. Главное не делать резких маневров, и все будет отлично. Ничего, ребята, ползти буду потихонечку. В среднем где-то 75-80. Уже местами левую полосу забивает. Никто быстро не едет. Безопасность прежде всего. Блин, знаете, что сейчас поймался на мысли, как хорошо, что я вчера заправился, как чувствовал. Потому что сейчас где-то, если на заправку заезжать, если так подзаметет, выезжать будет печально. Ё-моё, блин, в подъем. Еле поднимаюсь. Газ даешь, машина буксует. Еле заехал, блин. Шел вообще всю дорогу, считай, на 12-й. А сейчас что-то начал подъемчик подниматься. Подсаживаться как-то резко так начал. Сначала не понял, а потом что-то раз. Камер нет. И дошло, что гололед в подъемчик уже трудно подниматься. Механику перешел на 11-ю. Вообще так спокойненько, грубо говоря. Но если сейчас дальше будут в Туле такой гололед, то можно и не подняться, особенно если кто-нибудь подсадит. Дорога вообще, ребята, снимаю мало, редко. Просто стекло. Дорога реально стекло. Видите, что творится. Иногда так, блин, поджимаешь, что, как говорится, можешь арматуру задницей перекусить. Хорошо, блин, что реально есть парашют. Просто где-то сейчас с горки вот накат, чтобы не было, не разгонялась машина. Парашютом ее придержал, прицепом, и все. Да, конечно, если тормоза. 900 метров. Тормозами тормозить тоже. Это печальненько. О, попал, блин. Блин, вот реально не понимаю некоторых водителей. Даже коллег. В том плане, что, блин, ну, ребята, вы вот, например, боитесь там, ну, что там, снег лежит.
дороги. Я все понимаю, там, что скользко. Но тем не менее вы встаете друг к другу жопу вперед и едете. Даже спереди, если кто-то что-то, не дай бог, тормознит, что случись, просто ему приедете в прицеп. Вот это вот я реально не понимаю. Почему нельзя сделать расстояние там, ну если вы вот боитесь реально ехать. Машина две спокойно, чтобы между вами было расстояние. И между вами, если что, влезут. И у вас, если что-то случись, у машины спереди, или даже у вас, ни вы, ни в вас не приедут. Вот это вот непонятно для меня, по крайней мере. Ну вот Фотон едет, красавчик. Он едет, он держит расстояние с впереди идущей машины метров 600-700. Даже если он медленно едет, у него всегда есть расстояние, чтобы его объехать. Надо просто быть немного взаимовежливые по отношению друг к другу. Дорога, она все равно всегда напряженная, неважно, снег, дождь это или жара, все равно люди нервничают. Поэтому не надо создавать лишних проблем ни себе, ни окружающим. Тогда будет все прекрасно, как только мы начнем уважать друг друга. Обход Ефремова. Пурка. Ветер вообще жесть. На подъемах на всех буксуешь, блин, ничего не чищено. Подъемчик. Колечко собралась. Хотел уйти влево. Слева машины шли. Не смог вылезти. Так что вот так вот. Поднялся. Да, вот так вот приходится двигаться. 60 километров, блин. Но куда деваться, не стоять же. Уже Тульская область, а это обход Ефремова. Платная дорога. Камера. Ограничение 70. 900 метров. Направлено в смысл. Никуда не денешься. Нужно ехать. И резинками по всему периметру матраса. Наклейки. Реклама. И без тебя так тошно, блядь, еще они, блядь, с этой рекламой. Вчера зашел в магазин, там вообще нет ни хрена. Да, эти дуги, там все вот это лежит. Но, блин, обычную лопату надо было. Я ее не нашел. Я все магазины оббежал до Ростова. Ну, практически. Я нигде так лопаты и не нашел. Надо будет в Москве теперь заехать где-нибудь, посмотреть, приобрести, потому что я чувствую, она понадобится. Ой, снежочек метет, красота. Ростовская область хоть попроще уже. Посмотрите, что только на дворниках есть. Бля, все вообще в снегу, во льду. Правый еще нормально чистит. Левый вообще. Как в БТРе, блин. Вот сейчас вроде получше уже стал. Потихоньку начинают отлетать они. Колтыши, блин. Нормально. Уже Московская область. Уже
уже и полито, и почищено, уже попроще после терминала. Но интереснее будет, что будет на МКАДе. Ну что, ребят, почти приехали. Я задолбал эту рекламу. Да, может, спрашивать будет. Зашибись сейчас, чтобы заехать, блин. Гололед. Уже укатали. Сюда машинка. Автостоянка для грузового транспорта. Удобный заезд и выезд в обе стороны МКАД. Видеонаблюдение и круглосуточная охрана. Дзержинский, улица Угришский проезд. Телефон 8 926 291 60 75. 8 926 91 60 75. Все, ребята, приехали. Добрались. Это очень хорошо. 600 километров, блин, по снегу. Ой, что-то устал, сейчас то сходить. Ой. Е-мое, зарегистрироваться и отдыхать ложиться. Вообще бомба. Елочки. Просто снег метет. Стоит, тарахтит. Вообще только посмотрите. Кайф, да?